Бур'ян рост. Видите? Прекрасний наш чистий город Криверо. А ось гляньте. Мусорники. Смотри, який бур'ян. По пояс. Через дорогу глянули, який бур'ян? Там де дитячі площадки. Видите? там по шею. А где столб, смотрите. Это ж там остановка. Детская площадка, а бурьяна по шею. Больной город, блядь. Шизофрения, блядь. Никто ничего не видит. Ничего ничего не знаю, Гляньте. <laughs> Глянь. Под буряка тут. Это. это за остановка, гаря. Вот так. все. Видишь, Что за засловка? Да. Вот. Тут уже мусорник свалку делают. Да. И машина. вот такие бурьян, бурьяна блядь. Вот, блядь, сейчас вам покажу, блядь, что творится вот тут Смотрите. вот это мне по шею, а тут вообще заросло это. Вообще капец, он говорит, мужики довезли, да глядь. По шею им, блядь. И всем. Да, вы поняли, что я всем. По куда? Ой, что, Заросло, все. Пиздец, да. Здравствуйте, Украина, город Краверох. Район Долгинцева. Ласточка. Видели какой бурьян? По шею. Его в этом году никто ничего не убирал. И все жители молчат. Ихние детки на детских площадках. Люди идут в магазины. Бурьяна, мусора куча и прямо бросают, кто куда видит, кто куда слышит, все идет ветром, сдувает и все радуются. Ну что, наше место самое лучшее? Да, оно самое лучшее, потому что мы тут родились. Там, где кто родился, в других местах и в селах, оно тоже самое лучшее. Но что-то получается наоборот. Багато тут приезжих. И вот делают тут смитники. Местных жителей фактически не осталось. Это я вам докажу. Почему? Потому что там в селах такого нет. Ни разметки, ни таких магазинов. Он просто сидеть у себя во дворе за забором и пасе свиней. І коли він приїжджає в другі громади, він не збирається переділуватися. У нього генетика остається та. Що я так говорю? А ви потім побачите, як був на мене напад, він поліцію не визивав, коли він на мене нападав, ці селюки. А коли отримав відпор, він почав кричати. я сейчас вызову полицию. Так же и тут надо. Вот кинул он бумажку или что-нибудь. Ему надо в бубан сразу такая лусь. Стал на стоянку на инвалидов. Где есть разметка и знак. Колесо ему джмак. И все. Почему? Рассказываю. Потому что надо знать правила дорожного движения и уважение к ближнему. Это стоянки, бесплатные для инвалидов. Вы поняли? Бесплатные. Сейчас вы увидите вторую часть по поводу этих стояночек. А вам хорошего настроения. Сылюкам советую переделываться, бо будете получать в бубан вы все побачите, как некоторые уже получили. А я предупреждал. Ко мне не подходить. Я разрешения не даю. Сразу буду применять спецсредства. До новых встреч. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь <звук> хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.